Меня всегда восхищали те безымянные, но главные люди человечества, которые подарили миру свои гениальные изобретения. Именно подарили, потому что их творения настолько гениально просты, что один раз увидев, это чудо повторить может любой желающий. Будь то огонь, колесо, парус, лук, рычаг, да мало ли. Каждая из этих вещей поделила историю человечества на «до» и «после». Это вам не какой-нибудь жлобский iPhone, с которого будут брать деньги даже за зарядку батареи. Поистине великие открытия, бесхитростные и понятные. Увидел, сварганил, применил. И у тебя ощущение, что все твое родовое племя стало работать только на тебя. А мне, как режиссеру, искателя сильных эмоций, всегда была интересна реакция людей на это чудо. И вот однажды мне повезло. Я своими собственными глазами увидел, как древние люди, которые всю жизнь тягали грузы на себе, впервые увидели колесо. Итак, зима, Ивановская область, дремучий лес. Мы с оператором приехали снимать документалку о местных ремеслах. С собой в нагрузку нам всучили студентку из Финляндии, Илму. Финка как финка, маленькая, крепенькая, как табуреточка, веселая, компанейская и по-русски говорит. Ну никак не обуза. И вот сосредоточенная Илма бегала с камеркой по глубокому снегу и своими толстыми вязаными варежками, которым умудрялась нажимать кнопочку «Запись». Дипломная работа не хухры-мухры. Лесорубы нас опасались и на всякий случай были радушны и приветливы, поскольку мы вчера пили чай с их губернатором. Мало ли, вдруг он к 30-градусному морозу еще ими ветру напустит. Да вообще труба. И съемка шла весело, бойко, иначе можно было замерзнуть. Я мерил длину теней от сосен, потом в снег втыкал палку, прикидывал соотношение высоты к длине тени, делил, умножал, считал шаги, получал точку, в которую должна упасть верхушка спиленного дерева. Потом в это место ставил камеру, на всякий случай без оператора, и Илму, которая почему-то верила моим расчетам. Я ведь умолчал, что в школе по геометрии у меня была твердая чуть ли не двойка. Но все шло как по маслу, лесорубы улыбали, стволы в нужном направлении. И могучие столетние сосны с треском валились точно к ногам нашего штатива и валенки храброй финки. Однако мы и не слабо задубарели и решили сделать перерыв на горячий чай. Лесорубы засуетились, один начал бойко нарезать бензопилой дрова для костра, второй вытаптывал место, третий полез в трактор за специальными арматуринами и молотком, чтобы подвесить чайник над будущим костром. Четвертый притащил огромную сковороду с примотанными к ней проволочками и похвастал, что эти проволочки его личное изобретение, а то раньше приходило всем по очереди держать эту сковородку за ручку над огнем, покуда картошка не поджарится. Мы с оператором в радостном предвкушении потирали задубевшие руки, и только Илма с мольбой в голосе попросила: «А можно сначала горячий чай и обед, а потом уже костер и прочие зимние забавы? Уж простите, я так замерзла». Лесорубы переглянулись, глупо усмехаясь, но понимая, что в Финляндии все как-то, наверное, не так, как в России, попытались терпеливо объяснить, что, мол, не знаем, как у вас, но в нашем лесу при 30-градусном морозе чай без костра сварить никак нельзя. Тут, милая барышня, нет ни газа, ни розеток, так что придется подождать. Вот, мол, Саня еще пару веток нарежет, и будет костерок, тогда погреетесь. Илма как будто ничего не поняла ни про газ, ни про розетку, и, раздражаясь, сказала: «Так и я прошу, не нужно костра, это долго, просто сделайте огонь, чайник вскипятить и погреться». Тут лесорубы уже слегка напряглись, а один даже то ли в шутку, то ли всерьез протянул Финке зажигалку. Та взяла, сунула ее в варежку и попросила у Сани бензопилу. И Саня дал. И Финка из начинающего режиссера мгновенно превратилась в сказочную лесную маленькую разбойницу. Лихо вырезала из сосны большое полено, сантиметров 30 в диаметре, поставила на торец, и оно оказалось ей по пояс. И мы наблюдали за ней, как дети за фокусником. Было видно, что бензопила для нее такая же привычная вещь, как для наших девушек фен. Потом она начала резать полено вдоль, как тортик. Но не до самого низа, чтобы оно не рассыпалось на дольки, и всего 4 пореза. Потом Финка открутила какую-то крышечку и в центр деревянного тортика налила из бензопилы несколько капель масла, чуть плеснула бензина из бачка и отдала хозяину агрегат. И вынула, наконец, из варежки зажигалку и чиркнула.
От начала ее работы до появления у нас самой настоящей, не поверите, газовой плиты прошла ровно минута. А еще через 10 мы все пили мятный чай, и на деревянной конфорке уже шкварчала картошка с салом. Огонь никак не надо было поддерживать, он горел сам по себе, красиво и ровно выжигая полено изнутри, как будто в середине бревна была спрятана хитроумная газобаллонная конструкция. И продолжалось это не 5, не 10 минут, а почти час. Ах, какие живописные лица были у этих бывалых лесорубов. Жаль, что камера замерзла, а кто бы заснял для истории. Поначалу они недоверчиво шептались, ожидая подвоха, но когда они поняли, что подвоха-то не будет, и что их жизнь поделилась на «до» и «после», тут уже излили душу радостными междометиями. «Ой, ох, они, твою ж, схера!» И если бы Илма вдруг крикнула им «на колени», я не сомневаюсь, что лесорубы падали бы ниц. Больше в тот день никто уже не работал. Они рвали у друг друга пилы и строили деревянные буржуйки, все еще не веря своему счастью. И когда мы в кузове трактора уезжали из леса, нас провожала снежная поляна, украшенная десятками волшебных огней, и радостные бегущие люди, которым с этого дня уже нафиг не нужны были ни дрова, ни мангал, ни проволочка на сковородке. Знали бы вы, как приятно быть хотя бы примазавшимся в Прометее.